Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. This is the fourth course of Ruqya in Russian language. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah. Дорогие братья и сестры по мусульмане, ассаляму алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатуху. Это четвертый урок по Руqya с помощью лечения, с помощью Корана. Кончили общие знания, общие советы для всех людей. И сейчас мы начинаем помочь, который занимается этой профессией. Хотел изучить знания Илеш, чтобы они лечили все люди больные. Первый урок – эти риски, которые проходят, кто это занимается Руqya. И когда ты лечишь себя или другим, никакой риск к себе. А когда ты будешь лечить других, все проблемы, все затруднения попадут на голову твою. Поэтому до того, как это начинаешь лечить больных, надо узнать, как защититься себя. А этот риск вдвоем. Первый – это джин, сатан, черт, и есть это колдуны. А когда лечит человек с помощью Руqya, джин, сатан, демон, он начинает зажигаться и будет отомститься. А когда это защищается, это часто получается во сне. Ты тогда смотришь, что кто-то нападет на тебя, или змея, или собака. Помним, для таких случаев мы советуем, что должно непрерывно читать Коран до того, как это освободиться от демона. И мы тоже напомним, мы сказали, что больной должен это готовиться до того, как спал, чтобы это защититься от демона. Сказали, больной, он должен бороться против этой сатаны, до того, как это освободился полностью от них. Который делает Ruqya, значит, который лечит, это продолжается и никогда не закончится. Потому что, который лечит, он тем больше лечит людей, тем больше сатаны они хотели отомститься. А это, который собирается лечить, он должен собираться, бороться против сатанов всю жизнь. А причина и условия, чтобы он был готов за это борьбы. Он должен всегда внимательно и выполнять все приказы Аллаха. Например, невозможно, когда придет время молитвы, ас-салят, и он не думает о молитве. Или он кушает и не скажет «Бисмиллах ар-Рахман ар-Рахим». Или он расскажет людям о плохие вещи, и он не знает, что он делает грех. А причина не обязательно, он должен вспомнить о Аллах всегда, как это ангелы.
Когда приказ придет от Аллаха, он это будет готов. В любое время, когда джин нападет на нем, он вспомнит Аллах. А слабость, которую имеет человек, это джин использует это, и он борется с ним, с этой помощью, это причина и это слабость. Например, если человек смотрит на женщин, и он не откажет, и не закроет глаза, чтобы не смотреть на них. И тогда это сатан придет к нему во сне и представляется в виде женщины, в форме, которой он желает. Поскольку он желает смотреть, и того сатан даст ему возможность, чтобы смотреть. Когда сатан влияет на него, тогда Аллах не покроет его, потому что он не послушен приказе Аллаха. А какая причина влияния этого? Причина это иман, значит, вера стала слабой. Будто он сделал большой грех. Как будто он смотрел фильм о женщине. И он тогда становится слабый тело. Как будто он заболел, он простудился. Для этого, а что он должен сделать? С самого начала он должен жалеть и перед Аллахом и больше не вернуться к этому грех. Он признает этот грех, который сделал, и обещает Аллах больше не вернется. И станет крепкий его иман с помощью Корана и дополнительной молитвы. И параллельно он усилит свое тело с помощью лекарства и спорт. И продолжается также рукья. И в случае, если он не может бросать все эти грехи, он не может ему лечиться с помощью рукья. А человек, если он хочет лечить себя или его семья рукья, никакие условия. Ты уже находишься в беде со вселенной сатана, поэтому надо стараться защищаться. В случае, если ты делаешь всякие грехи, и ты стараешься лечить другим с помощью рукья, тогда все проблемы нападут на тебя. Аллах не помогает тебе, потому что ты содержишь и совершаешь грехи. Не будет условий, если этот, кто совершит рукья, он не делает это грехи. Потому что наш пророк, Мухаммад ﷺ, сказал, что каждый человек, он может ошибаться. Но ты должен быть готов, если ты совершил грехи, чтобы это попросить прощения от Аллаха. Но человек, который он сделал грехи и продолжает делать грехи, и он будет лечить, это невозможно. Он может изучить, как сделать это рукья, и лечить себя, и свою семью, и все. А вторая опасность для рукья – это колдунья. И все колдуньи, они тогда узнают, что ты мучишь и ты запрещаешь их работать. И тогда они сделают тебе вред, чтобы ты остановишься лечиться. А это колдунство,
это не простой колдунство, который ко всем людьми. Ты это лечишь, и ты читаешь Коран, поэтому они должны тебе дозу большая. А ты их враг, поэтому должны освободиться от тебя. Не любой больной, когда ты лечишь его, Сатан тебе сделает колдуны. Но иногда примерно 20%. В этом случае что надо делать? Впервые все это защиты, которые мы советуем больным, тоже мы должны защищать себя. И все эти سورة قل هو الله أحد والمعوذتين قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس وآية الكرسي, все, которые это мы рассказали раньше. И также вода, которую мы использовали для лечения, мы должны использовать его в течение целого года. И когда ты лечишь людей с помощью рукья, надо иметь большую посуду дома с полной водой, и чтобы каждый раз ты принимаешь душ из него. Ты со своей супругой и своих детей. Также ты читаешь Коран на все предметы, все вещи, которые находятся дома. Например, пьешь воду, ты готовишь обед, ты принимаешь душ и так далее. Способом колдунства исчезает от тебя. Ты не ждешь до того, как эта проблема появляется, чтобы лечить себя. И в случае, если ты чувствуешь, кто-то вредит тебе и сделает тебе колдунство, тогда ты собираешься лечить себя. В случае, если кто-то тебе сделал колдунство, ты будешь молиться Аллаху, чтобы избежать от него. Я расскажу вам два примера. Первый случай. Пришел это Сатан к больному и